Мечта длиною в полвека. В национальном заповеднике Хордица все-таки появится скульптурная композиция «Казаки в дозоре». Добро на нее дали еще в далеком 68-м и даже утвердили макет памятника, созданный скульптором Владленом Дубининым. Но вдруг запорожские рыцари оказались не нужны советскому режиму. Асуслов сказал этим бандитам запорожским казакам, Памятника делать не будем. Теперь Владимир Дубинин, автор запорожского памятника афганцам и скорбящей матери, снова займется казаками, но первоначальную троицу решил переосмыслить, и воинов останется двое. Знатоки казачества подсказали: втроем в дозор сечевики не ходили. В дозоре э, не, не мог быть казак один, потому что нужно было сигнал передавать и так далее. Вот они должны были быть І тому и поэтому сейчас. Скульптор сказав, що найбільше відповідає історичним реаліям двофігурна композиція. Це і розвідка, і охорона. І цей пам'ятник тепер, я вже так думаю, що це не тільки козакам, від Україна це держава, козацька держава, це пам'ятник народу. По замыслу автора, весить бронзовые казаки будут 15 тонн, а возведут их на Кургане, там, где установлен самый высокий флагшток в Украине. К концу года разработают окончательный проект и подсчитают его стоимость. В любом случае, это достаточно серьезные кошти, которые и планировалось вытратить на эту скульптурную композицию. Інше питання каким чином это будет делаться. Чи за рахунок бюджетных коштів, чи за рахунок залучения громадських спонсорских коштів с тем, чтобы этот пам'ятник дійсно суть запорозького як народного явища. Когда на Кургане станут в дозор казаки на конях с копьями, саблями и пистолями, зависит от общественности, отмечают в заповеднике. А значит, судьба народного памятника в руках самого народа.